Мистер Баки, без обсуждений, сразись со мной. Почему ты так хочешь со мной подраться? Это что, какая-то тренировка? Ну, если ты говоришь о тренировке, я думаю, что это так. Однако это тренировка для тебя. Для меня? Давай начнем. Мистер Чихару, спарринг-партнер. Я благодарен, что вы хотите взять на себя эту роль, но вы слишком слабы. Когда очнетесь, идите домой. Он удивил меня. Он даже не подумал сдаваться.